Смотрите в будильнике. Антон Пальчиков в рубрике «Марафон приветов» снова прогуляется по торговому центру, чтобы вы передали приветы своим родным и близким. Передаю привет своим коллегам на работу, друзьям, родным и близким. Полезное или бессмысленное изобретение для заваривания чая в рубрике «Техноутро» Денис Фурцев расскажет о научных достижениях немного больше. Чтобы заварить чай, достаточно просто закрепить пакетик на поршневом механизме и нажать на кнопку, а дальше все будет сделано автоматически. Как выбрать платье к выпускному, расскажет Любовь Кобзева в рубрике «Спасем красоту». Это платье очень легкое, воздушное, очень красивая пышная юбка. Я чувствую в нем себя принцессой. Это и не только. Смотрите будильники.